Тогда прошу передать привет моей покойной бабушке. Морозим! Я сказал, твоя тетя Люси, похоже, самая наивная, доверчивая, безмозглая. Что такое? А папа, чему ты так смотришь? Что-то мне жарко тут. Тебе жарко? Мне да. Он был олицетворением храбрости и героических подвигов. В нашем роду не было людей, подобных ему. Знаешь, почему я пью? Потому что мне никогда не стать таким, как он. Нет, лучше поскорее с этим покончить. Избавить нас обоих от мучений. Делай, что мамочка сказала. И попроси своего портного сшить тебе костюмчик зайчика, тебе пойдет. Теперь мы тут охрана, бро. Погоди, стой. Действуют. Нет, нет! Нет, не действует. Тебя Угвей этому научил, да? Прокольчик. Это действует только на смертных. А я воин из мира духов. Сюда! Асгардцы, кто-то по недомыслию украл меч Беврёста. Скажите нам, где он? Не то поплатитесь за молчание. Как красиво и как неизбежно. Вы же взлетаете, чтобы упасть. Вы, мстители, станете моим метеоритом, моим разящим мечом. И планета расколется под гнетом вашего фиаско. Вытравить меня из компьютеров, натравить на меня мое детище. Зря стараетесь. Когда уляжется пыль, жизнь на планете будет представлена лишь металлом. Он вмешивается и спасает твой салун. Ты предлагаешь ему убежище, свежую воду, защиту от палящих солнц, но слухи уже ползут, а ползут они быстро. Его сострадание стало его погибелью. Я скажу тебе, как живут в Замбезии. Сильные, вроде нас, берегут слабых. А кто страдает, знаешь? Мы страдаем. Нет, ты прав, парень. Но надо же заботиться о будущем компании. Вообрази. Этот. Только уменьшенный. Хищный. Умный. Мы знаем, что он сможет обмануть любые средства обнаружения. Живое оружие, которого не видел мир. Это не для меня, а для них. Но ты никогда не поддерживал ребят на передовой. Тех, кто рискует жизнью ради безопасности Нью-Йорка. Твоей безопасности. Интересно, можно ли винить нашего комиссара? Ведь он такая же шестеренка в механизме. О, это так мило. Он забыл взять перчатки, прямо как папаша. Тебе стоит гордиться им. Поэтому я решил запечатлеть этот особенный момент. Конечно, ты можешь спасти своего сына от попадания на кривую дорожку. Нужно лишь избавиться от статьи о Сильвермейне. Если мы помешаем Ласке и его друзьям отклонить астероид, бабах! Он убьет Ласку и всех остальных, пока мы будем безмятежно парить в небе. Неужели так трудно понять людям? Нет места среди монстров! Как ты видишь, суперзвезда теперь у меня. Нам конец. Ну и что нам делать? Я, Зури, сын Баду, являю вам принца Чалу, черную пантеру. Наш принц по доброй воле отрекается от черной пантеры. Всех ее сил. Максималы, высшая раса. Наша цель — распространение жизни по всей Вселенной. Трансформ-ключ нужен, чтобы посещать молодые миры. Подумай хорошенько, прежде чем ответить. На кого? Мне придется доложить об этом разговоре. Это вредительство. Если все так, как ты сказал, весь мир в смертельной опасности. Доктор Вуим добавил ген, блокирующий один из ферментов белкового обмена. Животные не могут вырабатывать аминокислоту лизин. Если мы не восполним его нехватку, тогда они впадут в кому и конец. Мы выполнили задание в Огайо. Елена, из тебя получился лучший ребенок-убийца всех времен. Тебе нет равных в эффективности, жестокости. А Наташа не только шпион. Она свергает любые
режимы, подрывает империи изнутри. Она и мститель. Вы обе угробили столько народу, что ваши руки не по локоть, а по плечи в крови. Кто бы знал, как я вами горжусь.